Настроение, мои замечательные зрители канала Адвокатские хроники. Знаете, я считаю важным отметить вот эту мысль, которая внезапно пришла мне в голову. Это то, что я очень часто сталкиваюсь, и нам очень часто, я особенно обращаюсь, в этом плане обращаюсь к коллегам, сталкиваюсь с тем, что нам приходится противодействовать манипуляциям. Я не знаю, но меня до сих пор это раздражает, необходимость это делать. То же самое, наверное, как раздражает необходимость поесть, поспать. Я бы давно от этого отказался, если бы не наша естественная биологическая потребность. Это неинтересно, представляете, треть жизни проходит в постели. На самом деле, очень много времени. Но тем не менее. Так вот, касаясь вопросов манипуляции, что меня именно раздражает? Как все-таки здесь красиво у нас, а? Посмотрите. Раздражает меня следующее, мои уважаемые. Это то, что если ты признаешь свои ошибки и готов их исправить, так тебя же на этом используют, понимаете? До самого последнего момента, я это помню еще со школы, то есть когда ты проходишь контрольное задание, например, да, приходишь, допустим, Галина Алексеевна, слушайте, а я вот здесь ошибся. Она такая, я так понимаю, золотую мне медаль не дали именно из-за того, что я слишком много знал. На самом деле, вот это наше российское, понимаете, оно исключительно российское. Ты можешь быть дважды умным, трижды правильным, но какой-то, сука, троечник-манипулятор, паскудный просто, все равно тебя обойдет. И вот это больше всего раздражает, потому что не можешь ты ничего противопоставить этому в силу того, что он просто наглый и хитрый прохиндей. Не более того. И в этой ситуации, знаете, я обдумаю нашу вчерашнюю встречу с президентом адвокатской палаты. Ведь он даже до последнего не признает, в силу своего этого нашего национального мордовского упрямства, что ведь не просто проиграл, да, а ведь будет пытаться еще там порешать вопросы и так далее. И говорит мне такой момент: это все обсуждаемо, понимаете? Я смотрю на его машину, например, и думаю, елки-палки, с кем это обсуждаемо вообще? Он просто, понимаете, по-честному, добросовестно, что называется, отработал, и такой момент. И еще с упреком в мой адрес. То есть это как бы личный момент, но он касается такого философского аспекта, знаете, то есть и в уголовном процессе такая вещь есть. Признание вины — царица доказательств. Ведь первым делом что сделают? Например, по делу Михеевой. Так ее тут же вывезли, заперли, избивали эти опера. Челдышкин меня на фамилию называла. И ноль внимания. Меня скинули на полгода. Конечно, можно было там же дожать, тут дожать. Да, я тоже вижу свои профессиональные ошибки. Но начнешь их разглашать. Да, это я понимаю, с чем связана секретность, ограничение доступа к материалам дисциплинарных производств и так далее. Это урон репутации. Но вы ведите себя нормально, в достаточной степени открыто. Почему судьи публикуют свои декларации о доходах? Прокуроры публикуют, а наши адвокаты нет. В этой ситуации я понимаю их справедливые упреки в наш адрес. Они справедливые. Такой момент. Я что-то немножко разогнался в плане эмоционального такого. Вообще надо, конечно, поспокойнее быть, в том плане, что наличие денег, к сожалению, очень часто воспринимается как достаточный фактор считать себя справедливым человеком, который вправе указывать всем остальным. Этот момент меня, конечно, вчера возмутил. И я обязательно, Александр Иванович, я уверен, что вы посмотрите эту видеозапись. Надеюсь, что вы сделаете правильные выводы. Не будете мстить, а будете максимально задействовать ресурсы для того, чтобы все адвокаты обеспечили себе достойное благосостояние. Не только вы ездили на Мазде, но и я, например, мог ездить по служебной надобности на вашем же автомобиле, а не в общественном транспорте. Хорошего вам настроения.